Ну что, дорогие друзья, добрый день! Сегодня воскресенье. И я подумала, чем бы порадовать сегодня в воскресенье своего любимого. Так, чтобы не сильно заморачиваться и чтобы было вкусненько. В Грузии есть удивительное блюдо, и оно называется шкмирули. Кто-то говорит шкмирули, но это так. Оно готовится из курицы, добавляется много чеснока, добавляется сливки и молоко. И каждый район Грузии готовит его по-разному. И каждый из них прав. Потому что кто-то готовит его с водой, кто-то его готовит со сметаной, кто-то с луком, кто-то без лука. Но мы сегодня приготовим так, как я его делаю, это блюдо. И оно нам очень нравится, оно очень вкусное. Кстати, я вам могу сказать еще такую удивительную вещь. Вы знаете, те, кто на кето-диете находится, это блюдо вам очень и очень подойдет. Но это очень вкусно. Ну что, начнем, приступим. Я в первую очередь подготовила курочку. У меня есть такой удивительный прибор. Благо, что у меня мужчины курят сигары. Я обработала курочку вот так, чтобы не было... Знаете, иногда остаются какие-то волоски, какие-то остаются детали ненужные. Но вот это мы все уберем. Я разрежу курочку пополам. И я сначала так ее прорежу. Мужчины это делают лучше. Но у меня тоже получилось. Видите, здесь хрящик. Он прошел очень хорошо. Конечно, мужчина сделал бы это намного лучше, чем я. Но уже как получилось. Так, хорошо, курочка, вот она, миленькая, дорогая. Вот. Все, получилось. И что нам нужно сделать? Я ее уже сушила, но я еще беру бумажное полотенце и еще промокну, чтобы не было лишних никаких влажностей, никаких лишних деталей. Вот. Так что мы с этим справились. Второй момент. Кто-то оставляет гуску, кто-то нет. Ну, я ее уберу, потому что это такая вещь, чтобы она нам не мешала, чтобы никто не расстраивался. Поэтому вот так. Курочка, извини, пожалуйста, это пойдет в сад. Ну и, наверное, нам не нужны вот эти крылышки. Я их тоже уберу. О, получилось, как хорошо у меня. Вот. Вот. И что говорит любимый человек? Вы знаете, я с удовольствием смотрю Лазерсона. И он говорит, сейчас мы им поломаем косточки, хрящики и суставчики. И я тоже попробую это сделать. Потому что, в принципе, курицу вытащить из суставчиков несложно. Вот она у меня уже, суставчики пошли. И она тогда легко ложится красивенько. Вот. Ну вот, вот она моя курочка. Видите, как она устроилась хорошо на досточке. Что мне понадобится? Мне понадобится соль, мне понадобится перец. И вначале ничего больше, только соль и перец. Сейчас мы хорошо курочку посолим. Посолим курочку. Вот, миленькая. Но вы это делаете, каждый делает по своему вкусу. Кому как нравится. Кто-то больше любит, кто-то меньше. И я сейчас посолю ее хорошо. И вот дам ей чуть-чуть постоять и напитаться солью. Перчить я буду, доводить до вкуса немножечко позже. И что мне понадобится? Я взяла головку чеснока. У меня здесь немножечко петрушки, немножечко кинзы и чуть-чуть укропа. Но я не могу обойтись без перца, но это красный копченый перец. Очень вкусно. Черный перец, я вам уже говорила. И немножечко совершенно хлопьев, чтобы это было остренько. Ну что, а сейчас мы пойдем жарить нашу курочку. Ну что, включаем газ, прогреваем хорошо сковородочку.
И будем жарить нашу курочку. Вы знаете, что нам понадобится? Обязательно масло. Масло, которое без запаха. И это маслице мы сейчас подождем, чтобы оно нагрелось. И для того, чтобы курочка была очень вкусная, нужно обязательно добавить сливочное масло, потому что оно даст свой очень вкусный момент для нашей курочки. Ну что, дорогие друзья, мы уже все подготовили. У нас будет жариться и шкварчать все. И я думаю, что вам понравится шкмирули. Ну, и вы начнете его готовить очень часто. Вы знаете, иногда мы забываем, что мы любим, что мы хотим, и начинаем утром встаем. Наверное, хозяйки так бывает. Просыпаются утром, думают, что же сегодня приготовить, что же сделать. У меня за несколько дней было такое желание, думаю, вот я попытаюсь порадовать своего любимого вот такой замечательной курочкой. Но и своих близких, когда они вернутся, обязательно. Хотя сегодня, наверное, еще и внук попробует. Так. Ну все. Теперь мы укладываем нашу замечательную курочку в сковородку. Вот. И обязательно мы ее наполним, поставим под пресс. Значит, я поставлю кастрюльку с водой. С каждой стороны наша курочка должна прожариться хотя бы по 15 минут, потому что она такая у нас объемная, и она у нас такая хорошенькая. А особенно вот эти места под крылышками у курочки должны прожариться. Там чаще всего бывает сырое. Поэтому мы не допустим сырого мяса. Пока будет жариться курочка, мы с вами подготовим чеснок, зелень. И тогда у нас будет уже все готово к дальнейшему приготовлению нашей курочки. Пока жарится курочка, мы не будем терять время, а подготовим чеснок и зелень. Я чеснок должна измельчить и бросить в ступку. В ступке он выпустит свое чесночное масло, будет вкусненько. И вот мы сейчас это сделаем с вами. По чуть-чуть добавим. У меня сюда ушла целая головка чеснока. И я думаю, что это будет невероятно вкусно. Так. Чтобы чеснок хорошо растирался, мы добавим сюда немножко соли. И он будет у нас просто восхитительный. Ну что, прошли 15 минут. Нам нужно перевернуть нашу курочку. И мы сейчас посмотрим, что за красота у нас получилась. Так. Ну, красавица. Вы видели, какая красота получилась? Как она красиво обжарилась? Ну вот. Еще 15 минут. У нас даже любители курочки пришли на запах ее, да, и Рокси, и Турбит. Прошло еще 15 минут. И мы сейчас с вами будем доставать нашу курочку. Так, достаем нашу курочку. Посмотрите, какая красавица. Мы сейчас выключаем плиту, достаем курицу на доску и будем ее разделывать, а потом будем готовить соус. Ребята, курица пахнет просто невероятно вкусно. Сейчас мы разделаем нашу курочку
на кусочки. И дальше будем ее тушить в сливочном соусе. Мы это сделаем вместе с вами. Ребята, стоять тут невозможно. Пахнет, слюна бьет просто ключом. Ну что, начнем резать. Какая красота! Я не рекомендую вам резать на очень мелкие кусочки, потому что она должна будет еще у вас томиться. Посмотрите, мясо готово. Посмотрите, какая красота, какая красавица наша курочка. Ну и сейчас мы отдельно кусочек грудинки для любителей грудинки. Вот. И больше мы мельчить не будем. Будут вот такие кусочки. Вот, смотрите, какая она красавица. Курица готова. Нигде нет кровинки, нигде ничего такого нет. Так что, мои дорогие, обед воскресный не просто удался. О, хрящик он меня не поддавался в сыром виде и в вареном. Вот смотрите, мясо отличное, просто отлично. Ну и сейчас мы с вами приступим. Это мы отдельно сделаем. Вот у нас получилась курочка такая замечательная. И сейчас мы будем делать специальный для нее соус. У нас остался последний этап приготовления нашей курочки. Мы включаем плиту, делаем небольшой огонь. Вот, делаем небольшой огонь. И сейчас мы будем вот в этом масле, где жарилась наша курочка. Здесь у нас и жирок от курочки, и масло сливочное, и масло растительное. И мы вот наш чесночок, который у нас, мы в ступочке его подготовили, мы его перекладываем в сковородку. И сейчас начинается быстрая работа. Мы должны его поджарить, пассеровать чесночок. Вот, посмотрите, очень хорошо и очень вкусно, если вы подберете вот поджаренные кусочки курочки. Ой, ребята, это уже можно кушать. Пахнет невероятно. Невероятно. Вот смотрите, какая красота получается. Ай-яй-яй-яй-яй. Вот. Сейчас мы сюда добавляем сразу наш перец, который у нас копченый, копченую паприку. И вместе с чесночком мы его подготавливаем. Ребята, никто не пожалеет этой замечательный момент. Эта курица будет волшебная. Я пока не весь чеснок, не весь перец черный добавила. Мы будем пробовать. Так, ну вот. Началась основная часть. Мы берем сливки и выливаем полностью все сливки сюда. Огонь большой не делаем для того, чтобы наши сливки не свернулись. Вот так. Вот так. Ребята, если бы вы знали, если бы камера умела передавать запахи, но я стою и захлебываюсь слюной. Такая участь повара. Очень вкусно. Очень вкусно. И дольем сюда еще немножечко молока. У меня здесь 150 грамм молока. Вот. Вот закипает наше молочко. Так, ребята, ну что вам сказать? Жизнь удалась. Я сейчас не добавляю соль, потому что мы солили курицу, мы солили наш чеснок, и я думаю, что пока мы этого делать не будем. И вот уже начинает подкипать, и мы добавляем всю нашу зелень. Всю нашу зелень добавляем.
Шкмирули замечательный получится. Просто удивительный. Просто удивительный. Так, мы все время помешиваем. Это не забывайте. Не отвлекайтесь ни на что. Ну и вот как только оно закипает, мы начнем перекладывать. Все, оно уже закипело, начинаем перекладывать курочку. Вы знаете, удивительно, у нас в этот раз совершенно курочка целенькая, она хорошо она прожарилась замечательно. И мы сейчас ее укладываем сюда, в нашу сковородочку. И оставляем готовиться еще 10 минут, только на очень маленьком огне. Ребята, я добавляю еще немножко сливок, потому что соус должен покрыть курицу, и у меня немножко не хватило. Вы следите за этим. Ну, я думаю, что каждая хозяйка сможет просмотреть, потому что у каждого своя сковородка, свои объемы, свои размеры. И вот я сейчас добавила немножко еще сливок, и оно практически покрыло мою курочку. Вот, ну и теперь я ее оставлю минут на 10, может быть, уже на 9. Накроем. Ну что, друзья, наш шкмирули готов. Ой, ребята, как это пахнет, невероятно. Я сейчас покажу вам эту красоту неописуемую. Вкус у этого блюда еще лучше, чем он имеет запах. Ну что, я люблю ножку. Я положу себе ножку. Обязательно полью соком. Я перед тем, как завершила процесс, я добавила немножечко острого перца, потому что мы любим остренькое. И я думаю, что те, кто любит, могут сами добавить. И вам это понравится. Запах стоит невероятный. Курочка проготовилась. Вы будете все довольны. Вам будет очень вкусно. Всем приятного аппетита. Увидимся в следующем видео. А я должна завершить, потому что курица очень вкусно пахнет. Готовьте с настроением. Готовьте с настроением.